Как сделать камин в каркасном доме? Сейчас расскажу. Получается, здесь у нас уже больше 2 лет стоит этот каркасный дом, и в нем выполнен такой вот камин со стеклянной дверцей. В принципе, очень важно сделать под него не горючую подставку. Вот. То есть здесь в данном случае ламинат, здесь уже подобранный под ламинат керамогранит. Вот. Точно так же за ним обязательно не горючая стенка. Здесь проходка, это стандартная из нержавейки с каменной ватой. И здесь, и в крыше также точно. Сейчас покажу. Вот она снаружи, эта труба выходит из нержавейки. И все полностью защищено и выполнены зазоры, которые необходимо. Еще один момент, который, получается, единственный не предусмотрели, это то, что мы думали, что не будет догревать до окна. Все-таки вот эта штука потихоньку начала плавиться, поэтому поставили здесь экран.